Делаем декоративный камин из пеноблоков, ну, или из газобетона. Я их уже в размер все нарезал, разметку сделал. Грунтуем и начинаем клеить.
камушков. Сейчас будем их грунтовать. Так, ну что, грунтуем. Вот такие пирожки. Все, сохнут. Пускай. Потом уже будем клеить. Так, перемешиваем второй раз. Ну все, погнали. Укладывать будем на минимальную гребеночку на 4 миллиметрика. Так, первый ряд есть. Ну вот так вот. Суть, в общем-то, понятна. Сейчас я все остальное по-быстрому закидаю и дальше включу съемку. Все, закончил я выкладывать. Так получилось. Теперь будем это дело все подмазывать, замазывать, мягко выражаясь, штукатурить. Вот у нас тут есть замечательная кисточка, чуть-чуть водички, клей. Берем клей и начинаем потихонечку мазать. Забиваю все щели клеем. Ну и соответственно сверху сами камушки. Работа муторная, конечно. Нужно терпение для этого. У меня его мало.
скажу заставить это делать. Если надо загладить, чуть-чуть водички и аккуратненько, сильно не нажимая, все заглаживается. Как-то вот так. Короче, Ксюша отказалась сделать, пришлось все самому замазывать. Ну вот как-то вот так получилось. Сейчас высыхает. Чуть-чуть подшкурю, загрунтую. Там видно будет, может лачком, может еще чем-нибудь. Ну, как настоящие камушки получились. Ну, сейчас вот здесь сбоку еще фактуру нанесу. Не буду там уже камни клеить. Продолжаем.
На сегодняшний момент что получилось? Сырой еще не высох. Будет розеточка. Что у нас дело ближется, двигается к концу. Сейчас мы покрываем лаком. Сперва загрунтовали, сейчас покроем лаком. Водяным лаком. И потом затрем швы. Только сами камни, внутри не мажем.
лак немножко заколеровать каким-нибудь колером, не знаю, там морилочки добавить или сперва морилкой пройти цветной. Все дело вкуса. Я не стал этого делать. У меня уже есть один ролик на канале, где я примерно делаю то же самое, но там с цветами немножко экспериментировал. Можете посмотреть. Подсохло слегка. Берем волшебный палец, мокрую тряпочку и начинаем формировать шов. Говорится, было так, а стало так. Высохнет, камни протрем влажной тряпочкой и в принципе почти все будет готово. Ну вот как-то так. Теперь
Ждем, пока подсохнет хорошенько. И можно будет камень помыть. Вот получилась такая картина. Затирка высохла, белела. Тряпочку немножко протру кромочки. И все. Ну вот и все, камин готов. Вот так вот получилось симпатично. Потом, когда деньги будут, вот в это место купим электрический очаг.